возвращались как-то мама с сыном вечером, уставшие домой. «Мам, я всегда буду любимым, да, всегда хорошим, родной. А когда женюсь, ты не разлюбишь, сможешь женатого любить? Я за то, что ты счастливым будешь, стану Господа благодарить. А когда родятся мои дети, сможешь их любить, как и меня? Будут мне дороже всех на свете, как ты, кровиночка моя. Но если рядом жить не будешь, если буду жить в другой стране, ты меня случайно не забудешь? Вспомнишь ли ты, мама, обо мне? Даже на секунду не забуду. Не сомневайся в том, малыш, с ангелом-хранителем прибуду, сон твой охранять под сводом крыш. А когда я стану очень старым, тоже не разлюбишь ты меня? С неба звездою яркой самой прикоснусь, сынок, к тебе, любя. А когда совсем любить устанешь, что тогда? Спросил в глаза упрямо. Это невозможно, понимаешь? Это навсегда. Я твоя мама.